Як ми можемо бачити, там задимлення, це стріляли по нашим військовим нещодавно. Тож тут у нас буде не так багато часу, щоб поспілкуватися з бійцями, тому що будь-якої муті може вогонь поблизу знову і ми вже просто не вийдемо з цієї висоти. выстреливаются там ложе отряда. Это, наверное, самый крайний снаряд. Видите, пятачок зеленый, и там воронка. Такая. Ага. А, вот, и а, мина? Да? Нет, это 152-метровый снаряд. Поэтому легче всего переживать это дело в земле. А потом уже, когда заканчивается артовстрел, мы, конечно, принимаем все меры, дабы пыталась прошли за сюда живая сила это что это это осколки 150 миллиметрового. это за вчерашний свежий это наша бытовая. добрый день ребята вот так мы ведем учет когда кто был ничто рабочее место здесь у нас происходит все здесь же у меня связь Здесь же вот это мой вообще очень личный друг. Ближе, чем <говорит> намного, женщина? Намного, ибо давно не было ее здесь. <говорит> <говорит> ну, вот, ну, вот как-то так, как-то так и живем. Тут же у нас кровать, тут же мы. А если вот будет минометный обстрел, и сюда, не, не дай бог, что-то попадает, выдержит? Ну, мы очень надеемся на это. Сюда именно пока не попадало, все ложилось очень рядом. Ага. От этого пока спасает. Я что будет, если упадет прямо на нас, я не знаю? С вот этим по нам работали буквально когда. Позавчера это части мины. А, не знаю, надо проверять, проверять по сериям. Если у нас такие нету, ну, прилетали они не с нашей территории. А теперь вот это уникальное сооружение. Значит, смотрите, как они все сделали. Я вам сейчас покажу, как она все было изначально. Она не взорвется? Граната боевая, все боевое, но мы вот видите, проволоку накрутили, обезвредили. Значит, было все вот таким вот образом. Подвязано на вот это ушко к беспилотнику. Граната сбрасывается. Салфетка работает как стабилизатор. Чека выдергивается, она была уже выдернута на этот момент. И вот эта палочка, она сдерживала рычаг. То есть, когда граната слетает, летит, стабилизируется в воздухе, потом падая на землю ломается палочка, идет отстрел и взрыв гранаты. Одна сработала, одна вот нам осталась в качестве подарка. Меня дома сын ждет. Думаю, я не хочу. Сколько самолет? Три с половиной года. он будет видеть папу, то Тоха привет. Попрощались і поїхали, і ми ще тоді не знали, що ця висота буквально через два дні перетвориться на пекло. Росії по нам стріляють 70% артилерії, 70% артилерії і і И вот только что по, по нам выпили танками, прямой наводкой, блин, прям с границы, прошли там, сбили. Ну, вот. Это все со стороны Российской Федерации. Я даже координаты позасекал, откуда, блин, они били. Я видел, я видел, когда колонны приходили, блин, забирали потом оттуда минометы, со стороны Российской Федерации. О, а по нам работают с градами. Потери есть. И эвакуация никто, никто нам не обеспечит эвакуацию. Мы, к сожалению, мы теряем людей и, к сожалению, самых лучших людей. Потому что лучшие люди находятся здесь, охраняют наши границы. А пьянь, наркоманье гуляет там. Генералы, которые командовали раньше при той власти, они командуют и сейчас. У них все хорошо, они с начищенными туфельками ходят, а у нас гибнут люди. Голые, босые, голодные.